большая программа с участием хоровых коллективов, где сводный хор поет у нас на сцене «День Победы», «Песня военных лет». И в парке первого президента мы приглашаем ветеранов на полевую кухню, где также готовится театрализованное представление с паянистами, с гитаристами. Естественно, они могут попеть песни военных лет, они могут послушать эти песни.